Меня зовут Ольга Шаповалова, я живу и работаю в Оттаве, в Канаде. Я родилась и выросла в Украине, получила свой бакалавриат в Украине по специальности перевода и лингвистики, и получала магистратуру в университете Карлтон в Оттаве по специальности европейские, русские и евразийские студии. В том числе я изучала историю. Вторую магистратуру я получила в университете Калгари в Калгари. Когда я училась в Канаде, я на собственном опыте поняла, насколько разные подходы к изучению истории в Украине и в Канаде. В Украине нам историю преподавали как сбор неопровержимых фактов, как абсолютную истину. Существовала лишь только одна интерпретация того, как события происходили и развивались. В Канаде, во время моей учебы в Канаде, история предстала передо мной как гораздо более сложная наука, а не просто сбор фактов для так называемой интерпретации реальности или объективной версии прошлого. На Западе подход к изучению истории абсолютно другой. Здесь западные историки рассматривают историю не как само прошлое, а как то, как мы говорим и пишем о прошлом. Мы узнаем о прошлом из разных источников, например, из архивов, из газет, из интервью. Главное понимать разницу между так называемыми фактическими данными, то есть датой, место, где произошло событие, и интерпретацией этих событий. Западные историки считают, что каждое историческое повествование изложено с определенной точкой зрения и с определенной целью. Таким образом, каждый источник приносит в повествование свои личные предрассудки, например, политические взгляды или социальное влияние. Источники часто отображают распределение силовых отношений в обществе, распределение силовой динамики в обществе. Например, в обществе, где доминируют мужчины, о женщинах история часто не упоминает. Само по себе современное образование – это результат того, как государства пытаются привить определенные ценности и определенную версию прошлого своим гражданам. Таким образом, прошлое не является единообразным и неоспоримым, а скорее представляет из себя и должно рассматриваться как собрание различных версий и интерпретаций. В изучении истории западные историки задают вопросы не только кто, где, когда, но и почему, с какой целью, зачем, какой мотив и какая цель стоит за определенным историческим повествованием, и как я, как источник, представлю это определенное историческое событие. Происходит поиск движущих сил, то есть что движет историю, почему. Например, почему эти города были построены определенным образом, почему определенные группы были включены или исключены из исторического повествования, почему враждующие силы были так или иначе представлены, например, положительно или отрицательно. Западные историки никогда не забывают о том, что сами историки выступают субъектами определенных силовых отношений. Они подвержены историческим, политическим и социальным влияниям. Историки всегда и везде работают в рамках своей профессии. Им нужно думать о том, как сохранить работу, как получить работу. У каждого историка есть свои интересы. Именно эти интересы и мотивируют историков изучать определенные темы. Они изучают историю и пишут о прошлом, чтобы понять определенные вещи для себя, и также, чтобы рассказать об этих вещах своей аудитории, слушателям или читателям. Эти аудитории хотят и ожидают, что историки расскажут об определенных событиях определенным образом. В таком случае история может служить не только инструментом для понимания прошлого, но также и способом контроля, инструментом для продвижения особой версии прошлого. По сути, история не может быть нейтральной, она написана кем-то и для кого-то. Конечно, историк может и должен стремиться к объективности, должен стремиться к тому, чтобы осознать и преодолеть собственные предрассудки. Но при всем этом возникает вопрос, существует ли история, которая на 100% объективна, которая полностью объективна. Даже если автор осознает ограничения источников и если автор осознает свои собственные предрассудки. Даже если мы стремимся быть объективными, мы никогда не знаем наверняка, что произошло в прошлом во всей полноте.
Мы не можем проверить и сравнить интерпретацию с самим прошлым. Мы только сравниваем ее с другими версиями, с другими источниками. Изучение истории становится изучением и сравнением разных источников. А в этом и состоит критический подход к изучению истории. Историки сталкиваются со многими ограничениями при изучении истории. Например, ограниченное время или ограниченный доступ к источникам, цензура или затруднения в поисках источников. Как можно преодолеть или хотя бы уменьшить эти ограничения? На Западе историки рекомендуют быть строгими и тщательными в своей работе, разработать и применять прочную фундаментальную методологию. Также очень важно обеспечить доступ читателям к источникам, с которыми работает историк. Важно критически оценивать источники и сравнивать свое повествование, свою интерпретацию с другими версиями. Задание историков — это воспроизведение следов прошлого, таким способом, который имеет смысл для них самих, а также для их аудиторий. В этом важно применять новые подходы к сбору информации о прошлом и воспроизведению исторических реальностей.